я предоставляю слово э, Людмиле Леонидовне. Тоже прошу Ну, ну я кратенько вам расскажу о пенсионном обеспечении лиц, которые переезжают к нам из зоны АТО. Значит, э, опять же, пенсионное обеспечение осуществляется наравне с лицами, которые постоянно проживают в Харьковской области. Для того, чтобы получить пенсию, которая уже назначена и была получена в Луганской и Донецкой области, в первую очередь нужно обратиться в управление труда и социальной защиты и получить справочку, о которой шла речь. Дальше нужно обратиться в органы пенсионного фонда того района города Харькова или области, в котором человек фактически проживает и в котором он получил эту справочку пенсия уже назначена, мы запрашиваем электронное пенсионное дело из Донецкой и Луганской области. Значит, электронная база вся уже находится на территории, так сказать, подконтрольной Украине. Это Полтавская, Житомирская область, то есть электронные базы пенсионные Донецкой и Луганской области переданы в другие области, чтобы мы быстро могли получать электронные пенсионные дела. Значит, бумажное дело не запрашивается. Те суммы, которые в электронном деле мы видим, мы производим выплату. Выплата начинается с месяца, когда человек обратился, и дальше смотрим, была ли там не оплата за прошлое время. То есть все, весь период, который мы видим, что человек пенсию не получал, это может быть и август, и сентябрь, июль, вот, мы производим выплату. Если возникают обстоятельства, когда впервые человеку сейчас нужно назначить пенсию. Значит, для этого порядок тот же. Получаем справочку органов труда и социальной защиты, идем в пенсионный фонд того же района и предоставляем все необходимые документы в оригиналах. Есть ситуация, когда человек обратился за назначением пенсии в Донецкой и Луганской области и назначить там не успели, то есть только его зарегистрировали как обратившегося за назначением пенсии, и дальше, так сказать, дело не пошло. Значит, в этом случае тоже вопросы решаются. У нас есть электронная форма 10, в которую регистрируются все обратившиеся за на назначение пенсии. Из Пенсионного фонда Украины в Киеве мы получаем вытяг из этой формы 10. Тоже видим дату, когда человек обратился. Смотрим, что там есть, какие-то сведения о размере пенсии или о документах предоставленных. и решаем вопросы на назначения пенсии. Ну, вот это кратенько то, что такое крайне необходимое. Дальше давайте вопросы. Значит, еще кратенько о документах. Значит, если вы обращаетесь в органы пенсионного фонда, значит, обязательно справочка паспорт-код. Если есть пенсионное удостоверение, хорошо, если нет, не обязательно. И вот задавался вопрос по справочке о том, что э, находится на учебе человек. Значит, э, при назначении пенсии и при продлении выплаты должна быть обязательно. Почему? Потому что пенсии по случаю подели кормильца у нас назначаются детям до 18 лет и до 23, если они учатся на дневном отделении высшего учебных заведения, техникумах и так далее. То есть в этом случае справочка об учебе и для продления выплаты, и для нового назначения обязательно должна быть. Для того, чтобы получать пенсию в Харькове, вы должны обратиться, вот вы сейчас зарегистрированы в каком-то районе, так? справочку получили, вы идете в пенсионный фонд, паспорт, фонд и вот эта справочка. И пишите заявление, что вы хотите, ваше пенсионное дело, которое находится по месту вашего постоянного проживания перевести в Харьковскую область. Вот. Мы запрашиваем, как я уже рассказывала, ваше электронное пенсионное дело, и продолжаем вам выплату той пенсии, которая уже назначена. Она уже там назначена, вы ее получали? Вы ее не получали. А документы сдали там. Ну, в любом случае, вам нужен пенсионный фонд с заявлением. Значит, мы будем смотреть, что там. А документы оригиналы, трудовая книжка, эти два и что, инвалидность. Там осталось? Да. Мы его индивидуально говорим. Да, но это надо как-то да, смотреть, что. Есть такие вопросы к нашим гостям?